Украина умеет делать автомобили, которые конкурируют во всем мире. Государственная политика сегодня уничтожает такие предприятия. Из 100% производимой продукции только 10% продается на внутреннем рынке. Все остальное продают Белоруссия, Россия, Европа. Но только не сама Украина покупает свои же автомобили. Государственного заказа нет стимулов со стороны налогообложения нет. Заградительных барьеров для импортной техники ничего нет. Вот делается все, чтобы уничтожить такие предприятия, уничтожить тысячи рабочих мест, уничтожить тысячи семей, которые имеют сегодня доходы. Поэтому мы для себя поставили задачу это принять закон о поддержке национального производителя, защитить сегодня предприятия, которые реально конкурентны, которые могут делать качественную продукцию, предприятия, которые носят на себе бренд, сделано в Украине. И об этом знают во всем мире. Украина вперед! Прекрасное впечатление. Я поняла, что наш парламент и всех нужно покатать в кразе, чтобы они поняли, что управлять им не намного сложнее, чем Мерседесом. И это та машина, которая может действительно быть гордостью Украины. Потому что я Три года своей жизни водила газель, еще ряд грузовых автомобилей, но они все были намного тяжелее в управлении, чем крас. Очень легкое управление, очень комфортное и чувствуешь себя очень уверенно на дороге. Ну, я во-первых, хочу сделать комплимент Наталье, потому что когда мужчина водит автомобиль, тем более такой очень сложный. Это очень хорошо. Тогда женщина действительно еще лучше. Доедем, да, в общем. Да, доедем Если да. один туда, куда вдруг нам надо, да, -то мы -то доберемся. То Впечатление очень хорошее, машина прекрасна, я думаю, действительно можно гордиться. Мы обязаны поддерживать украинского производителя.